Всем добрый день. Сегодня у нас пылесос Philips 1700 Вт. А что за мерцание, блин? Так, вот так вот лучше. 1700 Вт. И у нас модель FC 9014. Значит, по разборке. Ничего здесь все простенько, а вот здесь мне пришлось столкнуться с геморроем. Не знал, как его тут извлечь. Значит, смотрите, вот эти два крыла у них, два крылышка. Изначально нужно начинать с них поддевать. Поддеваем, вот, смотрите, вот там защелочка у нас на зеленом корпусе. Вот она. Фокусируйся. Вот она. И вот на крылышке. Вот так оно закрывается. При разборке изначально нужно будет крылышки поддеть. Вот здесь крышка эта. Вот так раздвижением, путем раздвижения. Здесь ничего оно не вскроется. Вам нужно будет только поднимать верхнюю крышку. Вот. И все, тогда откручиваете и вытягиваете в сторону, в правую сторону его. Тогда и у вас эта крышка снимается. Здесь ничего нету сложного, просто начать нужно с вот этих крылышек, поддеть их. И тогда, после откручивания двух саморезов, крышка регулирования и включения у вас выйдет в правую часть. И тогда эта крышка снимется. И дальше откроется у вас доступ к всем. Еще здесь будет, ну вот смотрите, будет у вас вот здесь саморезик. Ага, вот здесь саморез. Еще и все, тогда он у вас располовинится. Все, вот такая вот задумка с завода Philips. Почему я это рассказываю? Потому что на просторах YouTube ничего я не нашел вообще. Я думаю, что такая информация будет полезна, чтобы не поломать пластиковые части пылесоса. Удачи в ремонте.